шаг. У меня пиздец пришел стакану переднему левому. У меня аж капот, блядь, поднялся. И вот слышите, блядь, глуша как хуячит. Сука, она меня уже просто нахуй заебала, это, блядь. Сука, эта машина уже, блядь. Нахуй мне такая машина, блядь, ёбаный в рот. Я не знаю, что мне делать уже. Просто пиздец. Капот новый, сука. Новый капот, блядь. Вон уже нахуй торчит, блядь. Ёбаный в рот, а кто, сука, такие нахуй машины делает, блядь? Что все нахуй разом отъебывает, блядь. Пиздец, блядь. Я уже заебался ее делать уже, сука. Я ее сожгу нахуй.